Добрый день. Вот у нас есть такой опелек Малану. Человек приехал с такой проблемой. Сейчас я вам покажу. Скоро рессора уйдет гулять. Вот мы два болта открутили. А эти два болта крутятся внутри. Вот нам вот это надо все срезать. Вот это вот. Все сгнило. Видите? Все сгнило. И болты, получается, там внутри уже прокручиваются, их не открутить так же само с этой стороны будем снимать рессору вот это все вырезать вот это все вставлять будем уголки заново сверлить дыры ну потом все разберется потом Следующее видео покажу все подробнее.